Комиссия, в состав которой вошли представители надзорной деятельности городского отдела внутренних дел управления ГОИЧС, накануне проверили готовность школ на случай возникновения чрезвычайных ситуаций. Особое внимание в ходе проверок специалисты МЧС России уделяют содержанию путей эвакуации, наличию в школах первичных средств пожаротушения и автоматических систем пожарной защиты. Согласно, согласно распоряжению администрации, Сегодня мы проводим внеплановые проверки о готовности образовательных учреждений к началу учебного года. Да? И на сегодняшний день мы пришли в образовательную шестую школу города Каспийска и обследуем и доводим до руководителя объекта образования, что выявлено нарушение, что даем сроки и время для устранения выявленных недостатков. Но на данном объекте существует нарушение, да, в качестве обработки чердачных помещений, в качестве порочных ограждения на крыше по периметру школы, освещение наружное. Также у нас закрытие слуховых окон, перезарядка первичных средств пожаротушения, ну и так ряда такие нарушений. Да? Безопасность образовательного учреждения складывается из многих направлений и представляет собой целостную систему, элементы которой работают взаимосвязанно, обеспечивая безопасность учащихся и сотрудников во время образовательного процесса. Инспекторы по государственному пожарному надзору должны проверять каждое школьное здание, практически каждое подсобное помещение на территории школы. Требуется убедиться в безопасности школьных объектов в случае пожара или другого чрезвычайного происшествия, от которых, к сожалению, никто не застрахован не должны пострадать ни в первую очередь учащиеся, ни педагоги. А это значит, что в учебных заведениях должна быть исправная пожарная сигнализация, разработанная и размещены на самом видном месте в здании школы планы эвакуации. Соответственно, огнетушители должны быть заряжены и пригодны к использованию, подчеркивает ведущий специалист Управления гражданской обороны и чрезвычайным ситуациям Даир Меджидов. Вы такие в основном, какие замечания будут в при проверке школ перед началом учебного года значит, бывают такие замечания, как работа охраны пожарной организации. Вот, данный, вот мы находимся в данное время в школе номер 6. В наше временно она не работает в связи с проведением ремонтных работ. Вот, это важно. Значит. что касается тревожных сигнала, это по линии вот, нашей полиции, они тоже проверяют вот, связь укрепленность имеется вот этот вокруг территории значит, забор. Тоже. По пожарной безопасности мы совместно с представителем отдела надзорной деятельности проверяем вопросы, которые касаются чисто Значит, по пожарной безопасности, это вот эвакуационные выходы. Информация о выявленных нарушениях и недочетах будет направлена в органы исполнительной власти для принятия мер реагирования. Тем не менее, стоит отметить, что руководство управлением образованием города Касписк и самих образовательных учреждений, как правило, с высокой степенью ответственности относятся к нашим предписаниям, стараются их соблюдать, а нарушения вовремя устранять, заверяет начальник отдела надзорной деятельности по городу Касписк Азиз абдул -Керимов. Любое, любое выявленное нарушение оно является значительной, да, в какой-то мере ну, есть нарушение, устранимые самими руководителями, да, есть неустранимые, да, которые требуют больших финансовых расходов. На сегодняшний день, которые выявлены нарушения, они могут быть устранены до начала учебного сезона. Мы ближе к этому времени соберемся и повторно обследуем. И, ну, сейчас даем срок руководителем, да, на устранение данных нарушений. Да? Современный человек, в том числе и учащийся, постоянно находится в мире природных, техногенных, социальных и иных опасностей, часто угрожающих их здоровью и жизни. Поэтому надо быть готовыми к любой чрезвычайной ситуации, знать, как действовать и уметь правильно себя вести. Учащиеся средней школы должны не только знать номер телефона, по которому необходимо звонить в случае пожара или другой чрезвычайной ситуации, но и знать, как действовать и что применять в случае чрезвычайных ситуаций. Потому в этом плане большой большую профилактическую работу в нашем городе проводят представители управления ГОЧС. Айша Камалова, Умар Алиев, телекомпания тбс Списк.